Настя такая усталая была, так. Посмотрю, что там она делает. Она что, так и уснула? Так, Настя, вставай. Мам, мне не хочется вставать. Настя, давай вставай. Блин, я забыла, у меня экзамены скоро. Да, ты учи пока что. Ладно, я сейчас чаек и что-то принесу тебе. Так, подождите, тут что-то не так. Так, сейчас постучу я сюда. Какая-то легкая. Сейчас Питера позову. Так. Настя, у тебя есть телефон? Да. Позвони-ка папе. Окей. У меня не прям телефон. Алло, пап. Да, Настя. Мама просила, чтобы ты к нам в комнату зашла. Зашел, короче. В твою? Да, да. Окей, иду. А что такое? Почему ты позвала папу? Тут стена легкая, там должна быть комната какая-то. Окей, сейчас ждем. Девочки, а что вы меня звали? Мама говорит, что там стена легкая. Да, там стена легкая. Подождите-ка, да, и реально легкая. Так, я что-то тут возьму твердое. О, шкаф. Пап, не трогай мой шкаф. На минуточку. Ты такой что, сильный? Что? Там комната? Да, там комната. Сейчас туда заново поставлю. Да, там комната. Ну, что будем делать эту комнату? Идея такая. Ура, новая комната, я так сильно рада. Мам, ты хочешь одну спальню сделать? Нет, не надо спальной, только детская будет там. Детская комната? Да, детская будет. Так, Настя, дай-ка планшет. О, ты что сюда положила? Так, сейчас вызываем. Здесь, ну, у которых... Так. Алло, алло. У нас новая комната. Здравствуйте. Нам помогите, пожалуйста, украсить его. Окей. Ну, короче, строителям звоним. Так. Короче, когда приходите? Когда пожелаете. Ну, сегодня приходите. Окей. Чё-то не пришли, мам. Мы же тут долго ждали. Да, час уже прошло. Что делать? Идейка. Мы будем сами делать эту комнату. Ну, окей. Так, сейчас мы оденем тут. Да, Саша тоже поможет. А дети у нас в садике. Да, они в садике. Мам, что надо делать? Ну, ты должен нам помочь. С чем? Ну, короче, у нас тут такая комната, вот тут одна комната есть, мы сейчас должны его украсить для детишек. Да, как раз таки. Сейчас я кроссовки одену, а то в туфлях будет очень сложно ходить. Так, где кроссовки? Какие кроссовки одеть мне? Ну, вот эти черные. Или фиолетовые. Я надену этот. Так, мы готовы. Идемте туда. Так, вот мы тут. Сейчас посмотрим-ка. Очень большая комната. У них такая большая, огромная будет. Да, теперь, Настя, тебе не придется в одном комнате с Яной спать. Да, они тут в этом комнате будут. Да, а тебе... Ой, какой Яна? Тебе не придется с сестренкой спать, а тебе с Яном не придется. А малышку мы тоже сюда поставим. У всех будут разные комнаты, я рада. Ну, мам, ты такая радостная.
Да. Ну а что смешного? Так, у вас есть кистички? Да. Мы как раз таки взяли, сейчас возьмем. Так, я здесь раскрашиваю. Я здесь. Ну, девочки, у нас тут одна команда. Да, тут девочки у нас одна команда. А я тут раскрашиваю. Мне стрёмно чуть ходить, а я тут. Почти тут окнов нету. Так, крашим. Так, все. У нас тут с девочками готово. А вы, парни? Нет, еще мы не сделали. Так, все мы раскрасили. Вот так у нас получилось. Так, так, тут будут вещи. Мам, я сейчас кроватики возьмем с папой. Да, идите. Пап, идем. Да, пока что пусть Саша раскрашивает. Идем, Настя. Сейчас я вот это уже возьму. И я потащу сейчас в 3-й этаж. Ой, куда убрался? Все? Да. На, это тоже потащи. Так, ну давай теперь игрушки возьмем. Да, нужно какой-то пакет. Да. Вот это тоже надо убрать. Да. Вот, пап. Тут как будто ничего не было. Очень красиво. Я тут столик себе поставлю. Так, хомячка я возьму. Ок. Так, это не... Так, ставим вещи. Игрушку надо отдельно взять. Да. Вот эту лису. Так, сказки тоже возьмем. Ну, наконец-то место будет. А тут у нас вообще мест нету. И еду. Вот эти сказки еще. Что-то вот это не ставится. Да, вот ставился же. Это тоже берем. Ну, наконец-то у нас места появились, а то не было до этого. Да, было вам сложно с детьми. Все. Так. Идем, вот тоже возьмем. Саша на комнату. Там почти игрушек нету. Тут только одна есть, вот. Горшки надо, пусть оставляй. Окей. Идемте теперь в мою комнату. Мы тут пока что хомячка вот сюда ставь, Настя. Окей. А вот эти вещи сюда. Сейчас мы должны брать этого вещи. Так, вот. Так, это чья? Это сестренки. Девочки, да? Да. Так, как ставить? Не знаю. Так, берем еще вещи. Так, светло стало. Да. Так, теперь надо тут поставить коврики. Тут очень круто мы украсили. Да. Тут теперь комната Яны. Яны. Ну, это мальчик, если что, у нас. Я перепутываю их имена, потому что очень сложно после тех малышей, которые у меня в старых домах были. Так, я сейчас вот это подвину-ка. Помогу родителям. Ты что там, красишь? Да. Вот. Окей, молодец, спасибо большое. Так, тут для Саши строим. Может, вот это удалить или как там? Мам, нормально стоит? Вот так норм? Да, норм. Так, тут надо шкафчик ставить. Пока что у меня вот так получилось. У нас такая комната. Вот такие комнаты. Вот тут еще надо свет. Так, у всех костер. Чтобы греться. Вот. Так.
Тут у нас будет, как понимаете, туалет, потому что дети хотят в какую-то минуту пописать, а они не успеют к нам в комнату, поэтому тут будет туалет у нас. Да, это очень большой и очень красиво у меня получилось. Только осталось немножко вещей купить им. Да, мы купим в следующем видосике. Мы уже и сделала я. Вот такая комната у нас получилась. Только в ванную что-то надо прибавить и сюда, потому что тут очень мало вещей. А в комнате детей, почему я ванну сделала в их комнат? Потому что они не успеют в туалет наш, поэтому комната вот. Такая комната у нас. Мне очень нравится комната Яна и Элли. Они очень красивые, но мне вот это не очень нравится. И вот так. На следующее видео я покажу, что мы покупаем им. Покупка для нового комната. Кстати, я хотела вам сказать, это я. Я вам хотела сказать спасибо вам большое за 100 подписчиков. Вы вам почему я благодарю? Некоторым это кажется очень мало, а мне это очень много, потому что я получила 100 подписчиков. Это была моя мечта, я добилась этого. И вам большое спасибо. Давайте уже добиться до 200. У моей подруги такая 200. Я тоже хочу 200. Ну, не 362 там, короче. Я тоже хочу... Так говорила ей и прыгну. И так было... Я говорила ей, я тоже хочу 362 подписчиков, сказала. Она сказала, добьешься. И, кстати, меня не очень будет скоро, потому что у меня экзамены на носу, поэтому я немного не буду делать видосики. Ну, успею. Вот сегодня... Ну вот в понедельник, в этом неделе, в понедельник и в этот день сегодня не будет экзамен. Я так не очень радуюсь, потому что это для меня немного сложно. Я такая усталая буду, потому что я уже поздно буду лечь. Но в школу немножко, думаю, не пойду. Я у мамы спросила. Ой, я тут разболталась в своей жизни. Всем пока, до скорого видео. Подписывайтесь, ставьте лайки. Спасибо вам большое за 100 подписчиков еще раз. Всем пока, до скорого видео. И еще не забудьте подписаться. Давайте уже добьемся до 30 подписчиков. Ладно, прощаемся.